Проблема скрипа решена. Это были стертые колодки. Смотрите, в каком состоянии я снял колодки. Видите? Получается, колодки я уже поменял, поставил тоже бушные, но в нормальном состоянии. Вот так вот у нас были почти до металла, как бы увеличить вам показать, протертые колодки. И из-за этого у нас был такой неприятный скрип, как при торможении, так и перед движением автомобиля. Даже если сравнить эти колодки, смотрите, с бушными колодками, представляете, какой износ тут был. Это у нас тоже был, а это у нас колодка, которая стояла. Вот так вот она у нас протерлась. В принципе, проблема решена. Если кто-то столкнется с такой же проблемой, возможно, у кого-то попал камушек, возможно, у кого-то еще какие-то проблемы с тормозной системой. Но, как мы видим, у меня дело было в стертых колодках. В принципе, на этом все. Если кому-то интересен был мой видеоролик, также можете подписываться, ставить лайки. Я занимаюсь авторазбором и немножко ремонтом своего и других автомобилей. В принципе, на этом все. Всем пока. До новых встреч.